Это Камулинов. Вот такой вот рис, ребята, самый лучший Камулина. для э, фаршированного перца, правильно? А вот такие вот, вот есть... Вот басмати у нас есть, это для плова, сильно хороший. Ага. Узбеки делают... Да, при... да, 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 да. мне вот этот... Да, только. да, да. Именно да. пропаренный. Я понял. Это вот для плова. Басмати. А этот балдо для чего? Он просто такой. Отварительный, не ага. где... знаю, Он круглый и круглый. Такой. Я ну и орешки, ребята вот такие нет, вот нет, орешки, нет, вот вам нет. цены любые нет, нет. цены вот смотрите, есть и макадамия 500 гривен килограмм это все на привозе Вы... это, новый, это новый мясной привоз новый мясной привоз вот там мясо там вот выход вот заходите, вот эта женщина я уже у нее тоже лет 10, наверное, покупаю рис всякие вот э, там булгур вот нам нравится это мы заходите покупайте но по брана где этих стиль константин мерагу вот вам цены на аренду